Отгадайте, какие два события произошли одновременно? Ну, практически. YouTube закрыл эти дизлайки, теперь не показывает, и мы снимаем новое видео. Совпадение, да, Сереж? Не думаю. Здравствуйте снова. Давно не виделись. Очень давно. Да, очень давно не виделись. Ну, ничего. Кто скучал, всем привет. Там сразу тысячи лайки. Кто не скучал, не переживайте. Мы тут сейчас по-быстрому снимем, да, дальше пойдем работать. Короче. Вот вам ребята, вот вам Сережа спиной отвернулся. Сережа весь в работе. Михаил тоже он что-то трет. Что вы трете, Михаил? Пятерку. Коленвал он трет. Михаил трет пятерку. Мы на ней сейчас, наверное, об ней тоже кино сейчас поснимаем. Вот это вот снимем и следующее начнем. Может быть. Короче, дело какое. Мы тут сделали очень удивительное открытие. Ну как мы? Сережа сделал, а мы примазались. Все вы, наверное, помните, да, такую проблему у моторов Tohatsu 9.9, Tohatsu 15, что в определенный момент у них начинает делать тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук поршенек. Разбивает посадочное место пальца и появляется такой характерный стучок. Вон, видите, аж присвистнул. Вот. И не могли мы понять, что же это такое стучит, из-за чего оно так стучит. Сережа, изобразите, как оно стучит. Где-то у Сережи есть такой характерный поршенек. Вот так вот, да, и прям видно. Причем он не изношенный, ничего. Да, сам поршенек-то, да это бог, и ходил немного. А вот такой стучок появляется. И стучок появляется на малых оборотах, то есть скидываем оборотики и начинаем слышать тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Очень весьма характерный такой звучок, и его причем издалека слышно. Вот. И Сережа у нас, обладая природной любознательностью и наблюдательностью, перебирает вот тут мотор, он делает из пятнашки, то есть 18. Ну как, кто в курсе, это физически невозможно, но если очень захотеть, то можно найти блок подубитый, вытряхнуть с него вот такую вот гильзу в хламину убитую, да, истертую там, вытряхнуть ее, поставить новую гильзу, расточить все это в 0,5 и получить 18. Сейчас тебе скажут, что из 15 18 сделаешь. Нет, блоки разные. Не, блоки разные. Блок от этой пятнашки, кстати, да, он там лежит, по нем отдельно расскажу. Вот, и перебирая вот этот моторчик, то есть перекидывая тут одно, другое, третье, пятое, Сережа сделал интересное наблюдение. Сережа, изобразите. Это вот вам поршень пока не тычь, пока интригу до конца, да. Это вот вам поршенек Tohatsu 15 9.9. Это вот вам поршенек 18 и 18. Да, на котором не стучат. Да, на котором не стучат. То есть, ну видите, да, что один поменьше, другой побольше. Казалось бы, какая половая разница, а разница есть интереснейшая. Переворачиваем поршенечки и наблюдаем очень интересную вещь. Здесь мы имеем отверстие для смазки пальца, а здесь мы этих отверстий, к большому нашему сожалению, не имеем. Даже на пальце видно, что накатывает алюминий. И на палец, да, накатывает алюминий. Вот такая вот беда появляется, она такой мутноватая становится. То есть по пальцу-то, я аж заговариваться стал, пальцу-то ни хрена не случается, а вот поршень разбивает. Все из-за того, как мы думаем, я в принципе думаю, что это, наверное, так и есть, что на 18-шечках просверстие сделали, а на 15-шках нет. В принципе, на 30-ках на Tohatsu, на 50-ках на Tohatsu такие же отверстия есть. А 9.9 и 15-ка на какой-то ляд обделили. Причем пальцы толщиной одинаковые. Там 30-ка, понятно, что там на смазку там больше палец. Да. Здесь пальцы одинаковые. Да. Но вот она не гремит, а вот это гремит. Да, и мы не понимали, почему ни одной 18-шки с гремящими поршнями нет, вообще ни разу не видели. А 15-шки и 9.9 регулярно обращаются. И вот вам такая кина.
Серега, Он входил, по-моему, 3-4 Серега- года, но видно, что не кожаный. как да, вот. да, тут и износа ноль, все ноль. По этому блоку, кстати, да, вот блок от этого двигателя остался, блок в номинале. То есть, если этот расточенный, то родной блок у него в номинале с родным хоном, то есть там сетка хона видна, поршни были вот в таком состоянии, то есть вот в такенном. Он будет продаваться, то есть если кому-то нужен блок на пятнашку, он будет продаваться. Продавать мы можем с поршнями. У нас есть комплект поршней, которые не гремят и которые я сейчас засверлюсь обязательно в такой же диаметр. Обязательно засверлю их, чтобы они и дальше... Чтобы самим, конечно, испытать, но у нас ноги нет. У нас ноги нету, к сожалению, да, так-то мы поставили бы себе. Вот, либо, если сильно надо, можем как бы новенькие поршня подкинуть в этот блок. Можем вообще без поршней вам продать, если вам сильно надо. Может, Имейте? нам ногу подарить. Да, вот. Сидел себе, молчал. Оба. Ну, раз так пошло. Да. Раз такое началось. Как бы нет. А у Сузуки у 15 интересно есть, я не помню. Я не помню. Там шайбы, по-моему, у Сузуки идут. Да, вот это. Там немножко все по-другому. Ну, Сузуки не стучат. Начинают стучать только вот Тахатсу и Nissan, и вот это вот все, Меркурий 9915. Вот, и я говорю, скорее всего, Причем это, по-моему, как раз Nissan. да, он. Nissan. Ну а какая разница, Nissan, не Nissan, да. И скорее всего, это очень похоже на правду. То, что вот Сережа тут сделал такое наблюдение, скорее всего, это правда. Не хватает смазки, и все, и начинает алюминий. Да. Тут в эту дырочку хоть маленько приплевывает маслица, и все хорошо. То есть масляная пленка сохраняется. Если бы они были на горячую посадку, такого бы не было. Он бы не шевелился. Но он шевелился бы только в подшипнике. Да. А здесь Да. он не горячая посадка, и поэтому вот так. Да, если был натяг, ну, натяг на этих моторах не делают, не для чего. Вот, а смазочки не хватает, и начинаются вот такие вот проблемы. Вот такая вот. Сверлим поршни? Да, теперь мы знаем, куда идти. Теперь, ну, на самом деле, все моторы, которые будут приходить стучащие, будем сверлиться, аккуратно делать отверстия. Можно даже по два, хуже не будет. Не, одного хватит. Да, одного, я думаю, да, за глаза, потому что, говорю, 18-шки никогда не гремели, никогда. Такое вот кино, ребята. Причем старые пятнашки они долго ходили, но все равно гремели. Да, да. Новые, они вообще Да. прямо года Опять два-три, же, вот это наблюдение очень правильное, да. Раньше гремящих пятнашек, ну, блин, единицы, там просто единичные случаи. Греметь начало вот последние годы, прям массово 9-9 пятнашки не начали греметь. А может, слушай, может, они раньше с дырочками были? Я вот не знаю, поршня старого. Да, старого бы найти, разобрать бы какой-нибудь старенький мотор и поглядеть. То есть, ну, диверсия, по-любому диверсия. Да? Это все вот они, вот эти, как хреновые Тахатсу, которые сейчас там, кто там, Юрич, говорит, или кто он там? Что в Китае, говорит, в Китае их делают. Правда, пруфов не приводит, но, говорит, в Китае. Это китайские диверсанты. Да. А мы сейчас рассверлим. Мы сейчас все мы везде сейчас будем сверлить. И в блоках нафиг, и везде. Такая история. В общем, если кому-то было интересно, ставим пальцы. Всё, что это Это да, это коротенькое. Ну что, много сразу, ты что, они там офигеют. И так офигеют. Да, и так офигеют. Не было, и вот как Откуда взялись? на лыжах с одного места повыпрыгнули. Сейчас мы вам еще что-нибудь поснимаем. Тут у нас вон моторчики ковыряются. Но вот это вот я считал нужно прям вот отдельным роликом снять, чтобы прям вот вы это для себя запомнили. Вот очень многие спрашивают, Да. почему стучат? Да, есть такое дело. И мы в последнее время прям боялись рекомендовать мотор Тахатсу 9915 только вот из-за этой фигни, что он через какое-то время начинает стучать. И прям реально вот валом за сезон, я не знаю, до десятка, да? Легко перебирали, потому что мотор приходит там на ТОшку или еще что-то, запускаем и тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук, разбираем. Сереж, изобрази еще раз. То есть это не голословно, это прям, говорю, это вот прям видно, насколько оно разбито.
Проявляется на холостых. Да, сначала начинает постукивать на холостых, потом уже дальше больше. И хорошего в этом, ну, совершенно ничего нету. Такая вот история. Все. Ставим лайки. Вся другая информация там про группу ВКонтакте, все прочее под видео. Заходим, интересуемся. Мы тихонечко сейчас будем вам еще что-нибудь снимать. Будем? Будем. Будем. Там говорили про Ниву, что плохая. Хорошая Нива. Нива, она Нива. Я не знаю, о чем он, но как бы. Ну, в том видео, там, вот, зачем новую купил, и она такая нормальная. Сережа любит Нивы. Да. Все. Пока.